시편 78편 70절에서 72절입니다. 77-й псалом. 시편 78편 70절에서 72절. 70 по 72 стих. 다윗에 관한 부분이죠. Здесь написано о Давиде. 우리 함께 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочтем. «И избрал Давида, раба своего, и взял его от дворов овчих, и от даящих привел его пасти народ свой, Якова, и наследие свое Израиля. И он пас их в чистоте сердца своего, и руками мудрыми водил их». 강의 시작하기 전에 아까 질문이 있다고 그러셨는데요. 질문해 주시면. Началом лекции есть у кого-то вопросы, можете задавать. 목사님. 랩런트 사역을 어떻게 시작하기 좋은지 궁금합니다. 예. 방금 저한테 렘넌트 사역을 어떻게 시작하게 됐는지 이렇게 질문이 왔어요. Вопрос был такой, как я начал вести служение Ремнет. 간단하게 조금 설명을 드리면 제가 대학 1학년 때 세계 복음화에 대한 어떤 마음을 하나님이 제게 아주 강하게 주셨어요. Вот когда я учился на первом курсе, Бог дал мне такое желание евангелизировать мир. 그때부터 그냥 저 자신이 중고등학교 때 굉장히 많이 은혜 받을 수 있는 자리에 앉아 있었는데도 불구하고 은혜를 많이 놓쳤었던 제 모습이 많이 떠올랐어요. Я вспоминал себя, когда учился в старших классах в школе. Я был на месте, где мог получать благодать, но я все это упускал. 그래서 제가 대학 1학년 때 은혜를 받기 시작하면서 Поэтому на первом курсе, когда я учился в университете, я стал получать благодать. 우리 어린이들, 청소년들을 나처럼 은혜 놓치지 않게 도와줘야 되겠다라고 생각해서 사역을 조금 И 시작했어요. решил помочь подросткам, учащимся в старших классах, чтобы они не упускали благодать так, как упустил я. Я начал понемногу вести служение. 어떻게 보면 내 개인의 과거에 굉장히 약했던 부분들을 제가 발판으로 삼은 거죠. С одной стороны, я превратил вот свою немощь в прошлом в платформу. 한 번은 그런 몇 가지 계기들이 조금 있었는데 Вот было несколько таких шансов. 대학 1학년 때부터 청소년들을 모아서 이렇게 수련회도 하고 저희들이 심부름도 하고 이렇게 했었습니다. Вот когда я учился в университете, мы проводили конференции для подростков, и я там выполнял кое-какие поручения. 꽤 많은 한 몇백 명 이렇게 수련회를 했어요. 청소년들이 모여서. Вот собирали подростков на конференции несколько сотен. 저는 찬양팀 중에 한 А 사람이었어요. я был на группе восхваления. 앞에서 이제 찬양팀에 같이 이렇게 찬양 인도하고 있었는데 Я стоял спереди, я был в группе восхваления. 한 3박 4일 이렇게 렘넌트 수련회처럼 하는데 저 중간에 조그마한 아이가 전혀 찬양을 못하고 있더라고요. Вот такая же конференция была, как и здесь, с выездом. И я заметил, что один мальчик, он не может прославлять. 딱 눈에 띌 만큼 Я заметил его среди 다들 толпы. 뭐 청소년 집회 오면 막 일어나서 찬양도 하고 다 하잖아요. Все, когда есть подростковая конференция, восхваляют. 혼자 이렇게 탁 구석에 Но он 머리 один, где-то там в уголке, 머리도 сидит, 들지 않고 так 이렇게 не поднимал своей головы. 하루 종일 그렇게 И 있어요. целый день он находился в таком состоянии. 한 번 정도는 이렇게 들고 뭐 찬양을 따라서 하든지 해야 되는데 안 해요. Хотя бы раз он должен был поднять свою голову и попробовать восхвалять, но он этого не делал. 그래서 굉장히 제 마음에 저 친구가 왜 그러지? 라는 Я 생각이 подумал, а почему же он так поступает? 그래서 아주 짧은 시간을 내서 제가 무대에서 찬양하다가 뛰어내려가서 그 아이를 끌어안고 좀 기도했어요. И я восхвалял, потом я спустился со сцены, подошел к этому ребенку, обнял его и стал молиться. 너무 안타깝더라고요. Было очень жалко его. 끌어안고요. 울면서 그 친구가 하나님의 은혜가
좀 임하도록 기도했어요. И я молился со слезами, я молился, чтобы на него сошла Божья благодать. 그렇게 하고 있는 동안에도 그 애가 얼굴을 안 들기 때문에 제가 얼굴을 못 봤어요. 그 И 친구. несмотря на то, что я так молился, он не поднимал своего лица, и я не видел его. 그리고는 저는 다시 이제 무대로 와서 찬양했죠. Я снова поднялся на сцену и стал прославлять. 그리고 1년이 그냥 또 수련회 끝나고 1년이 지났어요. Прошло время до конференции, и прошел 1 год. 학교에 중요한 또 행사가 있어서 사역을 하고 있는데 어떤 조그마한 중학생이 저한테 와서 인사를 하고 가더라고요. Вот в школе, в церкви было очень важное мероприятие, я готовился к этому, и ко мне подошел один школьник. 안녕하세요라고 인사를 해요. Он поздоровался со мной и говорит: «Здравствуйте». 누구냐라고 물어봤어요. Я спросил: «Кто вы?» 그랬더니 저 모르세요? Он говорит: «Вы не знаете меня?» 저가 기억이 안 나더라. Я не помнил его. 1년 전에 수련회 때 저를 위해서 기도해 주셨잖아요. Он рассказывает: год тому назад на конференции вы за меня помолились. 그때서야 얼굴을 모르겠는데 그게 생각이 났어요. Я не видел тогда его лица, поэтому не знал, но вспомнил. 누구냐고 물어봤더니 고아원에서 자라고 있는 아이예요. Я спросил, кто он такой. Он сказал, что он рос в детском саду, в 부모님이 안 детском 계셔요. доме. У него нет родителей. 근데 부모님이 안 계신 게 아니고 엄마 아빠가 자기를 길에다 갖다 버렸어요. Не то, что нет родителей, его мать и отец бросили его у дороги. 그래서 고아원에서 어렸을 때부터 큰 거예요. Поэтому с самого детства он рос в детском 근데 доме. 어느 날 자기를 버린 엄마 아빠가 어디에 사는지 알게 됐어요. И однажды он узнал, где живут его родители, которые бросили его. 그게 너무 큰 상처가 된 거지. И это стало для него очень большой раной. 여러분들 상처가 있으면은요 절대 말씀 같은 거 들어가지 Вот 않습니다. если у человека есть рана, то слово никогда не входит в него. 그 친구가 이제 중학교 1학년, 2학년인데 Он учился где-то в 7 или 6 классе. 가슴에 품었어요. Он решил в своем 우리 엄마 сердце, 아빠를 나를 버린 엄마 아빠를 죽여야 되겠다. он решил убить отца и мать, которые бросили его. 지금은 내가 중학생이니까 키도 작고 힘도 없으니까 지금 말고 И он думает: сейчас я в 6 или в 7 классе, я очень маленький и у меня мало силы. 내가 고등학생이 Но 돼서 когда я буду 등치도 учиться 커지고 в 키가 старших 크면 классах, я стану уже большим. 내가 И 나를 вырасту. 버린 엄마 아빠를 찾아가서 내가 죽여야 되겠다. Я найду своего отца и мать, которые меня бросили, и убью их. 그래서 밤에 부엌에 가요. Ночью он идет на кухню. 고아원의 부엌에 가서 Он идет на кухню в детском 칼을 доме 가는 거예요. и точит нож. 바닥에다 칼을 진짜 가는 거예요. Точит нож. 그렇게 상처가 많은 아이예요. Вот настолько у него была большая рана. 그런 아이가 수련회 때 와서 은혜를 어떻게 И 받습니까? вот как вот такой ребенок придет на конференцию и будет получать благодать? 그러니까 아침부터 저녁까지 고개 푹 숙이고 И с 아무것도 안 самого 해요. утра он был с опущенной головой, и он ничего не делал. 마음이 이렇게 탁 닫혀 있으니까. Потому что сердце его было 근데 закрыто. 하나님이요 그 아이를 제 눈에 딱 보게 하셨어요. Но Бог сделал так, чтобы я заметил этого ребенка. 나중에서야 이야기는 들었고요. А потом я слышал об этом. 뭔가 모르게 하나님이 그 마음을 가지고요 막 같이 그 아이를 놓고 기도했던 기억이 있어요. Я вспомнил, что я молился за него. 1년 뒤에 또 찾아왔어요. Вот год прошел, и он снова пришел ко мне. 인사하고 가더라고요. Он поздоровался со мной и ушел. 3년째 찾아오더라고요. Через 3 года он пришел. 3년 만에 찾아와서 저한테 뭐라 한지 아세요? Он пришел через 3 года, и знаете, что он говорит? 그때는 저를 이제 선생님 이렇게 불러요. Вот тогда он назвал меня 나 учителем. 대학생이니까 Я был студентом. 선생님 저 부모님 용서하기로 했어요. Он говорит: учитель, я решил простить своих родителей. 부모님을 용서해요. 자기 버린 부모님을 용서하기로 했대. Он решил простить своих родителей, которые бросили его. 아니 어떻게 그런 생각을 하게 됐어? Я спросил: как ты дошел до этого? 하나님이 나를 다 용서해 주시고 구원해 주셨잖아요. Он говорит: ведь Бог же меня простил, и Он спас меня. 만문이 열리니까 하나님의 말씀이 들리기 시작하고 У него открылось его сердце, он начал слушать Слово Бога. 그게 얼마나 감사지요. И это большое благодарение. 제가 그런 사건을 딱 만나면서 내가 평생 이런 아이들을 도울 수 있는 사역자가 되면 너무 좋겠다라는 И вот 생각이 столкнувшись с таким происшествием, я подумал, как было бы хорошо, чтобы я всю жизнь был служителем, 또 который 한 번은- помогают таким детям. 또 한 번은 수련회 때인데요. 어떤 아이가 모자를 이렇게 툭 눌러 쓰고 사람이 한 1000명 왔어요. 수련회. И однажды во время конференции, где участвовало 1000 человек, я заметил одного ребенка, который 사람이 одел на 얼마나 себя 많습니까? шапку. 그러니까 밥을 깼고. 먹으면 자기들끼리 친구들끼리 막 먹어요. Дети во время обеденного перерыва дети собираются друг с другом и разговаривают. 여러분들 나중에 점심 먹으면 끼리끼리 이렇게 막 친구들끼리 친한 사람들끼리 Вот 모여서 вы 먹잖아요. во время обеда тоже собираетесь с такими друзьями, близкими и едите вместе. 근데 한 애가 혼자 앉아 있어요. 그 많은 사람들 중에. Но один ребенок сидел один.
친구가 없나 보다. Я подумал, у него, видимо, нет 밥을, друзей. 밥을 혼자 먹고 있어요. Он ест сам. 제가 밥을 받아서 그 친구 앞에 가서 Я 앉았어요. взял свою порцию и подошел к этому ребенку. 안녕하고 인사를 했더니 딱 고개를 들어요. Я поздоровался, говорю привет. Он поднял свою голову. 왜 밥 혼자 먹니? Я спрашиваю, почему ты один сидишь? 같이 먹자라고 딱 했더니 Я ему сказал, давай вместе поедим. 여자아이예요. А я увидел, что это девушка. 모자 쓰고 있어서 저는 남자인 Она 줄 одела 알았어요. кепку, я думал, что это мальчик. 머리도 아주 짧고 А 여자. волосы у нее были очень короткие. 친구가 없대요, 자기는. И она говорит, у меня нет друзей. 그래, 그러면서 그냥 같이 밥 먹었어요. И мы просто с ней поели. 제가 한 거는요, 밥 먹어준 거 하나. Я просто с ней поел. 그날 저녁이었습니다. И в тот день вечером 저희들 그때 프로그램에 저녁 되면은요, 상담하는 시간이 있었어요. каждый раз во время этой конференции по вечерам мы проводили консультацию. 밤에 Вечером. 선생님 몇 분이 딱 앉아 있고요. Вот садилось несколько учителей. 상담하고 싶은 아이들이 찾아와서 И приходили 상담을 дети, 해요. которые хотели проконсультироваться. 그때 저도 이제 상담하는 어떤 팀에 속해서 И тогда я 앉아 тоже 있었어요. входил в команду, которая проводила консультацию. 한참 지났는데 Прошло много времени, 그 친구가 찾아왔어요. и пришла вот эта девушка. 점심 때 저랑 같이 밥 먹었던 Во 친구. время обеда мы с ней ели. 저하고 이제 밥을 같이 먹어서 제 얼굴을 안다고 저를 찾아왔어요. То есть мы с ней пообедали вместе, она запомнила меня и пришла ко мне. 그러면서 저한테 이야기를 И 하더라고요. она стала рассказывать мне. 자기는 교회에도 학교에도 친구가 한 명도 없대요. У нее нет ни одного друга ни в школе, ни в церкви. 이유가 있대요. Есть причина. 자기 행동이 너무 이상해서 아무도 자기하고 안 놀아준대. Она говорит, что у него очень странные поведения, и никто с ней не хочет играть. 언제부터 그랬는데 Когда это началось? 초등학교 6학년 때 Когда она училась в 6 классе. 친구 오빠한테 성폭행을 당했어요. Ее изнасиловал один старшеклассник. 동네에 있는 오빠한테 성폭행을 당한 뒤로 자기 인생 완전히 다 포기했대요. И после того, как ее изнасиловал старшеклассник, она полностью отказалась от своей жизни. 이거는 자기 부모님도 모른대. Об этом она сказала, не знает ее родители, 아무도 모른대. и никто не знает. 자기는 이제는 도저히 나는 살 수 없어. И она рассказывает, что больше уже не может жить. 내 몸은 망가졌어. А мое тело полностью пришло к 그때부터는 краху. 자기 아무렇게나 그냥 И 살아버렸어. после этого она жила так, как хотела сама. 그래서 참 복 받았죠. 교회를 계속 다니기 Но 시작. получила большое благословение, потому что продолжала ходить в церковь. 이상하게 계속 옆으로 막 이상한 행동을 하니까 집에서도 완전히 이상한 아이. Она занималась, ее поведение было очень странным, занималась странными делами, и в семье ее посчитали тоже как странного 교회는 ребенка. 다니는데 이상한 행동을 계속 하니까 너도 이상한 아이. 친구가 없어. Она ходила в церковь, но ее поведение было таким странным, она была сама странной, поэтому не было друзей в 학교 가니까 церкви. 공부도 안 되고 삶도 이상하니까 Она 친구도 ходила 없어. в школу, но не получалась учеба, ее образ жизни был очень странным, и поэтому не было друзей. 그런 아이가 수련회 때 온 거예요. И вот такой ребенок пришел на конференцию, 교회에서 전체 다 가니까 потому что все от церкви идут на эту конференцию. 그때 같이 복음을 듣고 예수님 영접하고요. И тогда она услышала Евангелие и приняла Иисуса. 제가 그런 사건을 보면서 렘넌트 사역이 어려운 게 아니구나. И столкнувшись с таким событием, я подумал, что служение ремнант вести не так 하나님이 и 나에게 마음을 тяжело. 주시면 가능한 Если 거구나. Бог дает такое желание, это возможно. 그때부터 지금까지 저는 한 20년 꾸준히 그 마음을 담고 이렇게 렘넌트 사역을 И 하고 있어요. после этого, и по сей день, в течение 20 лет, я веду служение ремнант. 저한테는 너무 자연스러웠던 사역이고요. Для меня это служение было естественным. 어느 날 제가 하나님이 나에게 이 사역을 맡기셨구나라는 생각을 제가 확인하게 됐어요. Однажды я убедился в том, что Бог дал мне такое служение. 여러분들이 렘넌트들이 한 명 한 명 일어나는 건 굉장히 소중하고요. Очень важно, когда поднимается ремнант. 렘넌트들한테 굉장한 거를 줘서 아이들이 바뀌는 건 아닙니다. Но ремнанты, дети меняются не потому, что вы даете что-то им такое выдающееся, 아이들을 바꾸는 건 하나님이 하십니다. а меняет детей Бог. 근데 누가 다가서서 그 마음의 문이 열리느냐는 굉장히 Но 중요합니다. очень важно, кто работает с этими детьми и открывает их сердца. 지금은 막 상처 때문에요. 마음 딱 닫고 굉장히 이상한 행동을 하는 것처럼 보여도 누군가가 하나님의 사랑을 전달할 수 있다면 그 친구를 얻을 수 있습니다. Кажется, что дети получили духовную рану, они закрыли свои сердца, но если кто-то подойдет к ним и расскажет Божью любовь, то они смогут открыть свои 그래서 сердца. 저는 그렇게 해서 렘넌트 사역이 시작이 Вот 좀 таким 됐어요. образом для меня началось служение ремнант. 혹시 하나만 더 질문을 받을게요. Я приму еще один вопрос. 저녁에 여러분들이 질문을 적어놓든지 제가 저녁에는 질문을 하는 시간으로 좀 가지려고 Вот 합니다. вечером у нас будет время, я отвечу на ваши вопросы, которые вы записали. 저녁에 마지막 강의 듣기 전에 여러분들과 Перед 좀 질문에 последней лекцией я
답하고 이렇게 하는 отвечу 시간을 좀 на ваши 가질게요. вопросы. 예, 없으시면 제가 메시지를 좀 오늘 정리를 하겠습니다. Если нет, то я буду передавать послание. 오늘 본문 읽었죠? 시편 78편 72절. 다윗에 관한 내용이죠. Псалом 77, 70, 82 стих говорится о Давиде. 굉장히 중요한 부분들을 오늘 하나 이렇게 좀 여러분들이 놓치지 말기 바라고요. Не упускайте очень важные вещи. 여러분들 불신자 가지고 있는 상태를 좀 여러분들이 알 필요가 있습니다. Есть необходимость знать состояние неверующего. 불신자는 아무리 누가 뭐라 그래도 성경에 그렇게 이야기하고 있습니다. Что бы ни говорил неверующий, Библия говорит так. 요한복음 8장 44절에 너희 아비 마귀가 В Иоанна 8:44 написано «Ваш отец дьявол». 여러분들에게 향한 말이 아니고요. 예수님이 세상 사람들에게 하신 말씀이에요. Это обращено не в вашу сторону, а Иисус говорит в сторону мира. 너희 아비 마귀. Ваш отец дьявол. 그게 무슨 말입니까? Что это значит? 마귀에게 속해 있다는 말이에요. Что принадлежат дьяволу. 사단의 영향력 속에 있어요. Находятся под влиянием сатаны. 사단에게 속해 있어요. Они принадлежат 이게 сатане. 불신자입니다. Это неверующие люди. 그러면 이 사단에게 속해 있는 불신자가요, 굉장한 실력이 있습니다. И у неверующих людей есть великая 굉장한 능력도 가지고 있어요. есть способность и сила. 전문성도 있는 사람이 있습니다. И есть специализация. 우리 하나님의 자녀들이 세상에 나가서 성공하기 위해서는 이 부분을 뛰어넘을 수 있어야 돼요. И дети Бога, чтобы выйти в мир и добиться успеха, должны превзойти все это. 불신자는 사단이 주는 굉장한 힘을 가지고 실력을 만들고요. Неверующие 전문성을 имеют 쌓습니다. великую силу от неверующих, от сатаны. Они взращивают свою способность и специализацию. 이해하십니까? Понимаете? 세상 사람들이 사단의 어마어마한 영향력을 받고 있어요. Люди этого мира получают большое влияние от сатаны. 그건 제 이야기가 아니고 성경에 그렇게 이야기해요. И об этом говорю не я, а 성경에 Библия. 세상 신, 세상 임금, В Библии написано о князе мира. 그 어마어마한 사단의 и о 영향력 Боге века 속에 сего. 있어요. То есть люди находятся в великом влиянии 어떻게 보면 사단이 сатаны. 주는 힘을 가지고 세상에서 성공할 수 있을 만한 어마어마한 실력을 딱 갖추고 있는 С 게 одной стороны, 불신자. у них есть такие способности, они имеют силу от сатаны и добиваются успеха в 그 мире. 가운데 굉장한 힘을 갖고 있어요. И среди них есть люди, имеющие великую силу. 그 속에서 전문성도 갖고 И 있어요. также у них есть специализация. 그러면 이 불신자가 가지고 있는 영적 세계, Духовный мир неверующих людей. 이거를 뛰어넘지 못하고서는요, 여러분들이 세계복음 하기 힘듭니다. Если мы не преодолеем его, то нам будет трудно евангелизировать мир. 불신자의 영적 세계는요, 뛰어넘을 수 있어요. Необходимо уметь преодолевать духовный мир неверующих людей. 불신자가 누리는 영적인 뭔가 힘, 그걸 여러분들은요, 더 뛰어넘는 힘을 갖고 있어요. И у вас должна быть сила, с помощью которой вы сможете преодолеть духовный мир неверующих людей. 한 번은 제가 미술 공부하는 친구를 만났어요. Однажды я встретился с человеком, который учится 그림을 그려요. на художника. 그림 그린 친구인데 학교를 대학에서 다니면서 굉장히 큰 상을 2개를 받았어요. Он учился в университете и получил большие награды, 2 награды, 그림을 잘 그려서. потому что он хорошо рисовал. 굉장히 실력 있는 친구예요. Он очень способный. 근데 그 친구가 저한테 그런 이야기를 해요. И он говорит мне, 자기는 수많은 그림을 그렸대요. что нарисовал очень много картин. 근데 2 작품이 뽑혀서 상을 받았어요. Но ему дали грамоту за 2 его картины. 그 그림 2개 다 언제 그린 거냐? И когда он нарисовал эти 2 картины? 제정신에 그린 그림이 하나도 없대요. Тогда, когда находился не в себе. 제정신에 그린 그림이 아니래요. Эти картины он написал, когда находился не в себе. 그냥 그려가지고는 그림이 안 나온대요. Потому что когда просто так рисуешь, ничего не получается. 고민하다가 밤새 고민하다가 그려지는 그림도 있고요. А вот есть такая картина, которую он написал, когда переживал всю ночь. 억지로 그리는 그림도 있고. Есть вот такая картина, которую он написал, заставляя себя 그 그림 한 насильно. 번도 뽑힌 적이 없대요. И ни разу не бывало такое, чтобы 너무 выбирали такие 괴로워가지고 술을 먹기 картины. 시작했어요. Ему было так мучительно, что он стал пить. 술을 한국에 가면 소주라는 술이 있어요. В Южной Корее есть корейская водка 굉장히 강해요. из риса, и она очень
그걸 뚜껑을 따서 하나를 먹었어. 한 병을 먹었어. крепкое. Он налил, выпил одну бутылку, 또 한 병을 먹었어. потом выпил еще, 또 먹었어요. выпил еще. 병 뚜껑이 이 정도쯤 쌓였어. И вот накопилось вот столько бутылок. 거의 한 10병 넘게 먹은 거지. Он выпил около 10 бутылок. 그럼 거의 쓰러집니다. И если человек выпивает столько, то он уже падает в 완전히 обморок. 멍한 상태에서 그림을 그리기 Вот 시작했대. он в этом состоянии полностью опьяненном начал рисовать. 그렇게 그린 그림이 2개가 И 뽑혔어요. вот так он написал 2 картины, на которые получил грамоту. 그 친구는 그림을 그리려면 술부터 먹어요. И чтобы нарисовать что-то, написать, он выпивает. 안 그러면 그림이 안 на와요. А если он не выпивает, то он не может ничего 몸이 написать. 다 망가지는데도요. 계속 술을 먹어요. И несмотря на 밤새. то, что его тело полностью разрушено, он продолжает пить день и ночь. 불신자는 그렇게 해서 세상에 훌륭한 사람, 인정받는 사람이 돼요. Вот такие люди среди неверующих признаваемы в этом мире. 그러면 하나님의 자녀들이 술 먹으면서 그림 그릴 수 있습니까? А 안 могут 그렇잖아요. ли дети Бога пить и писать картины? 그림을 그리고 싶은데 어떤 힘을 가지고 그려야 됩니까? Они хотят написать картину, но как это сделать? С 그럼 какой 그 силой? 사람의 수준은 뛰어넘어야 내가 세상에서 То 성공하는. есть необходимо преодолеть уровень этих неверующих людей, чтобы добиться успеха в этом 굉장히 мире. 중요한 이야기예요. Это очень важно. 한 번은 미술을 공부하는 친구가 독일에 있는 친구하고 캐나다 친구를 만났어요. Однажды один человек, который учился на художника, встретился с друзьями, с другом из Германии, 그 친구가 질문을 и 하더라고요. из Канады. И он спрашивает: 목사님 학교를 갔더니 пастор, я пошел в учебное заведение. 자기 교수님이 그런 이야기를 И 하대요. профессор говорил так: 너희들이 정말로 훌륭한 화가가 되고 싶으냐? хотите ли вы стать выдающимися художниками? 정말로 훌륭한 실력 있는 사람이 되고 싶으냐? Хотите ли вы стать способными людьми? 그럼 마약을 해라. Принимайте наркотики. 싸구리 마약 말고 Не простые наркотики. 전혀 표 안 나면서 굉장히 좋은 약이 있대요. Есть вот такие хорошие наркотики, которые 제정신에는 절대 그림이 нельзя 안 나온다. вычислить. Если ты находишься в своем 뭔가 рассудке, то ты не можешь нарисовать хорошую 내가 이렇게 картину. 내 몸에서 뭔가 싹 빠져나갔을 때 나오는 그림이 진짜 그림이다. Вот истинная картина — это тогда, когда ты как бы выходишь из своего тела и вот в таком состоянии рисуешь что-то. 대학에 있는 교수가 Вот профессор университета говорит 전부 так. 다 시대적인 그림을 그리는 사람들은 싹 다 그런 식으로 그림을 다 그렸다. И он рассказывает, что все люди, которые нарисовали эпохальные картины, рисовали именно таким образом. 세상 사람들이 그렇게 살아갑니다. Вот так живут люди этого мира. 다는 아니겠죠. Это не все. 미국에 아주 대단한 가수가 한 명 있어요. В Америке есть очень великий певец. 그 가수는 노래를 부르기 위해서 찾아가는 사람이 있어요. И он, чтобы петь, он обращается к одному человеку. 점쟁이를 찾아갑니다. Он обращается к гадающему человеку. 이상한 행동을 한 번씩 신에 막 영향을 받고 나서 노래를 불러야 유명해져요. Потому что, когда он принимает какого-то бога, какого-то странного беса и поет песню, и после этого он становится известным. 그게 세상 사람들의 영적 세계. Вот это духовный мир людей этого мира. 그냥 평범해서 성공이 안 되고 뭔가 확 잡힌 То есть 사람들은 они не просто 성공. так добиваются успеха, они чем-то связаны. 그래서 미국이나 유럽 같은 경우는요, 굉장히 이런 어떤 기운동하는 단체가 막 일어나고 И 있어요. поэтому в Америке или в Европе поднимаются различные движения по медитации. 전부 다 엘리트들, 성공자들이 다 여기 То 가요. есть все элитные люди, успешные, впадают во все это. 거기 가서 뭐 하느냐? И что они там делают? 뭔가 영적 체험을 하는 거예요. Они имеют духовные испытания. 그래서 실력을 쌓아요. Поэтому они накапливают свои 그 способности. 속에서 전문성을 쌓아요. И внутри этого они поднимают свою специализацию. 여러분들이 세상 나가면 싹 그런 실력 있는 사람들 만나야 돼요. Если вы выйдете в мир, вы должны будете встретиться с такими способными людьми. 우리는 그들을 이기고 그들을 살려내야 되잖아요. Мы должны их победить и спасти. 어떻게 해야 됩니까? Что надо делать? 다윗은 그렇게 했는데요. Давид поступал так. 다윗은 완전히 다 장악했잖아요. А Давид захватил все. 어마어마한 능력 있는 골리앗 꺾어버렸어. Он сокрушил великого Голиафа. 어떻게 그렇게 할 수 Как 있어? он мог так сделать? 굉장히 중요한 답을 오늘 조금 여러분들이 찾아내야 됩니다. Поэтому сегодня вам нужно найти очень важный ответ. 요셉을 통해서 여러분들이 좀 중요한 기도를 여러분들이 발견했다면 Если 다윗을 через 통해서 Иосифа вы выявили важную молитву, то через Давида 중요한 언약을 좀 봐야 됩니다. вам необходимо увидеть важный завет. 사무엘상 16장 1 Царь, 16 глава, 13절에는요. 13 стих. 여호와의 신에 다윗이 크게 감동됐다고. Давид был наполнен Духом Господним. 아니 세상 사람들은 사단에게 영향을 받는데요. Люди этого мира получают влияние от сатаны. 다윗은 여호와의 신에 크게 감동됐다. А Давид был исполнен Духа от Господа.
그래서 다윗은 성공하게 된 거예요. Поэтому Давид добился успеха. 다윗은 불신자를 완전히 꺾고 승리하게 된 거예요. Он полностью сокрушил неверующих людей и одержал 이 победу. 비밀이 있어야 돼요. Должна быть такая тайна. 다윗의 고백을 한번 들어보실래요? Хотите узнать исповедание Давида? 시편 103편 102 псалом, 20절에서 22절에 с 20 по 22 стих. 다윗의 고백입니다. Исповедание Давида. 너희 천군이여, 너희 천사여. Ангелы. 다윗이 그렇게 이야기를 해요. Давид исповедуется так. 여호와를 찬양하라. Восхваляйте Бога. 천군이여, 여호와를 찬양하라. Ангелы, хвалите Господа. 천사여, 여호와를 찬양하라. Ангелы, хвалите Господа. 그게 무슨 말입니까? Что это значит? 다윗은요, 그런 영적 세계를 알고 있었던 Что 사람. Давид знал о духовном мире. 여러분들이 신앙생활 하면서 우리 렘넌트들이 반드시 영적인 굉장히 중요한 부분들을 알고 있어야 돼요. И вы, ведя духовную жизнь мира, должны знать духовные факты. 불신자는 흑암에게 딱 잡혀서 끌려가지만 굉장히 Неверующие 힘이 있습니다. связаны тьмой, они ведомые и имеют большую силу. 그러면 이 흑암 세력을 뛰어넘을 만한 뭔가 영적인 힘을요, 여러분들 딱 쥐고 있어야 돼요. У вас должна быть духовная сила, чтобы преодолеть эту силу тьмы. 이게 다윗이 성공했던 굉장히 중요한 비밀입니다. Это очень важная тайна, благодаря которой Давид добился успеха. 다윗이 그냥 싸워서 이긴 게 아니고요. 하나님이 다윗을 완전히 사로잡으셨어요. Не просто так боролся и победил, но он оказался в руках Бога. 다윗이 돌을 잘 던진 게 아니고 Давид нехорошо метал камни, 그 이전에요. 굉장한 영적인 뭔가의 힘을 딱 가지고 но 있었던 до 다윗. этого у него была великая духовная сила. 그 다윗이 돌을 И вот этот 잘 Давид 던진 거예요. хорошо метал камни. 무슨 말인지 이해가 됩니까? Понимаете? 여러분들 오늘 이 말을 좀 어려운 이야기지만 이해를 하셔야 돼요. Это сложно, но вам необходимо понять. 불신자는 불신자의 영적 세계 속에서요. 쫙 모든 정치, 경제, 문화가 다 돌아가고 있어요. А неверующие, они приводят в движение политику, культуру и экономику в своем мире духовном, в мире неверующих. 여러분들이 이 불신자 세계, 영적 세계를 못 뛰어넘으면 Если вы не преодолеете мир неверующих людей, этот их духовный мир, 세계 보고만 할 수가 то 없어요. не сможете евангелизировать мир. 이 하나님이 이걸 여러분들에게 다 이 축복 다 주셨어요. И Бог всем вам дал это благословение. 이걸 어떻게 내가 붙잡고 Как 누릴 я 수, могу ухватиться за это и наслаждаться? 어떻게 하면 이걸 내 것으로 만들 수 있겠냐? Как я могу это сделать своим? 이 말 알아듣는 한 사람만 나와도 시대 다 바꿉니다. Если появится один человек, который понимает это, он изменит эпоху. 그게 요셉이고 다윗입니다. Это Иосиф и это Давид. 오늘 메시지를 통해서 여러분들 좀 정리가 됐으면 좋겠어요. И хорошо было бы, чтобы вы упорядочили это через послание. 시편 78편 70절에서 72절. 77-й псалом, 70 по 72 стих. 이때 현장이 언젠지 아세요? Знаете, когда это было? 다윗의 어릴 때입니다. Когда Давид был юношей, 아주 작음했을 때, когда он был маленьким, 조그마한 소년일 때, когда он был маленьким ребенком. 어디서요? Где это было? 목동으로 있을 때, Когда он был пастухом, 들판에서 양을 치고 있을 때를 말해요. когда он пас овец в поле. 이때가 제일 중요합니다. Вот это время самое важное. 여러분에게 있어서 우리 렘넌트들에게 있어서 언제가 Для 제일 중요하느냐? ремнантов, какое время самое важное? 저는 앞으로 진짜로 세상 나가서 성공하게 하고 싶어요. Я хочу выйти в мир и добиться успеха. 그건 앞으로 미래예요. Это будущее. 중요한 거는 이때입니다. Но важно это время, 아무도 알아주지도 않고요. когда никто не признает вас, 아무도 친구도 없고요. когда нет никаких друзей. 혼자 있는 시간. Вы находитесь наедине с 아주 어리고 собой. 힘도 Вы 없고 очень маленький, у вас нет силы. 막 드러난 실력이 별로 없고 И у вас нет особенной способности. 아무도 인정해주지 않는 이때 И никто вас не признает. 다윗에게 있어서 인생의 가장 중요한 때는 언제였냐? 이때였어요. Когда для Давида был самый важный промежуток времени, это вот 이때 это время. 하나님이 다윗의 모습을 보고 И тогда Бог 왕 세우기로 결정하셨어요. принимает решение поставить Давида царем. 여러분들 지금의 모습, 나는 아무것도 없는데, А вы можете сказать, что у вас сейчас ничего нет. 나는 별로 성공할 만한 별로 실력이 Вот 없는데, нет таких особых способностей, благодаря которым я бы добился 나는 успеха. 공부도 잘하는 것도 아닌데, Я нехорошо учусь. 학교도 못 다녔는데, Я не получил должного 나는 образования. 아직 나이도 어린데, Я пока еще мал. 나는 전문성도 У меня 없는데, нет специализации. 아닙니다. 이때가 Но 제일 это не 중요해요. так. Это время самое важное. 오늘이란 날이 제일 중요한 날. Сегодняшний день самый важный. 다윗은 여기에서 성공했어요. И в этом Давид добился успеха. 여러분들, 이게 복음 가진 렘넌트들, 하나님의 자녀들이 성공해야 될 굉장히 중요한 날입니다. Это важный день, в котором ремнанты, имеющие Евангелие, дети Бога должны добиться успеха.
오늘입니다. Сегодня. 내일 나는 공부 열심히 해야지. Завтра я буду усердно учиться. 아닙니다. Нет. 내일부터 나는 기도 열심히 해야지. С завтрашнего дня я буду усердно молиться. 내일이라는 시간은 아직 안 왔습니다. Завтрашнее время еще не наступило. 오늘이 제일 중요합니다. Поэтому важно сегодня. 오늘 하루가 최고의 시간으로 만들어야 돼요. Нужно, чтобы сегодняшний день был самым лучшим. 그래서 제가 어제도 말씀드렸잖아요. Вчера я говорил, 오늘 여러분들이 새 은혜를 누리셔야 돼요. сегодня вы должны наслаждаться новой благодатью. 하나님이 어제도 아니고요. 오늘 여러분들에게 주신 은혜가 있어요. Есть благодать, которую Бог дает не вчера, а дает вам сегодня. 오늘 하나님이 주시는 뭔가 새 힘을 얻으셔야 돼요. И сегодня вам необходимо обрести новую силу. 아주 작은 거라도 오늘 여러분들이 찾아내야 될 감사들이 있어요. Даже если это малое, незначительное, но вам необходимо выявить благодарение за это. 오늘 여러분들이 받아내야 될 중요한 하나님의 말씀이 있어요. Есть важное слово Бога, которое вы должны обрести сегодня. 이거 찾아내는 게 굉장히 중요합니다. Очень важно это найти. 오늘 여러분들이 중요한 하나님 앞에서 소통하는 게 굉장히 И 중요합니다. очень важно сегодня иметь взаимопонимание. 오늘 여러분들이 오직 그리스도 이거 찾아내는 날이 오늘이기를 소망합니다. И также я надеюсь, что для вас сегодня это тот день, когда вы выявите ответ 이게 только. 다윗이었습니다. Это был Давид. 다윗은요 뭔가 대단한 걸 준비한 게 아니고요 오늘을 성공시켰어요. Давид не готовил что-то выдающееся, он приводил к успеху сегодняшний день. 어느 정도냐? Насколько? 70개가 넘는 시편을 만들었어요. Настолько, что он написал более 70 псалмов. 평생을 두고 했는데 어릴 때부터요 말씀을 묵상하면서 하나님 앞에 찬양하는 가사들을 엄청나게 많이 잘했어요. С самого детства он восхвалял Бога и оставил очень много стихов. 다윗은 이때 아무도 알아주지 않고 있는 이때 어릴 때 능력 있는 찬양을 했어요. Когда его никто не признавал, он восхвалял силой. 굉장히 힘 있는 찬양. Он восхвалял силой. 왕 앞에 가서 어릴 때 수금을 탔거든요. Вот с самого детства возле царя он играл на гуслях. 요즘 같으면은 기타 같은 거죠. То есть сейчас можно это назвать 왕이 гитарой. 막 불면증에 시달리고 막 힘들어할 때 Когда 다윗이가 царь 찬양을 страдал 해줬어요. бессонницей, он испытал трудности, Давид восхвалял. 그 찬양에 악신이 떠나가 버렸어요. И когда играл это восхваление, злой дух покидал царя. 그걸 언제 그런 힘 있는 찬양을 누리고 있었냐? Когда он наслаждался таким сильным восхвалением? 목동으로 있을 때, Тогда, когда был пастухом, 어린 나이에. когда был маленьким. 이게 렘넌트 사역의 중요한 열쇠입니다. Вот это важный ключ к служению ремнанта. 렘넌트들이 이거 발견해 버리면요 승리합니다. Если ремнанты это выявит, одержат победу. 이때 돌 던지는 기능을 준비했습니다. И тогда он готовил свой талант, метание камней. 내가 세계복음을 위해서 돌을 던져야지 이게 아닙니다. Он не думал, чтобы ради евангелизации мира метать камни. 목동에게 지금 맡겨진 양 이거 안 놓치려고. Он решил не упускать овец, которые были поручены ему, как пастуху. 얼마나 중요한지 몰라요. Вы не представляете себе, насколько это важно. 이때 최고의 목동이 됐어요. И тогда он стал самым лучшим пастухом. 어린 나이에 최고의 목동이 됐어요. Он был маленьким, но стал самым лучшим пастухом. 이때 하나님이 다윗을 왕으로 세울 계획을 다 품으셨어요. И тогда Бог поставил план сделать Давида царем. 조금 쉽게 설명을 해볼게요. Я объясню 이건 немного проще. 굉장히 중요합니다. Но это очень важно. 여러분들 오늘 수련회에 참석해서 이 프로그램들을 어떻게 생각하고 마음에 담으셨습니까? А сегодня вы участвуете на конференции, и что вы думаете о программах, 오늘 что вы 여러분들이 вложили в свое сердце? 통역으로 메시지를 듣는 거기 때문에 좀 답답할 수 있습니다. Так как вы слушаете послание через перевод, вам может 네, это доставать 오늘 досаду. 여러분들을 Но 지금 이 시간을 최고의 시간으로 만들면 여러분들 최고의 사람이 됩니다. если вы сейчас это время сделаете самым лучшим для себя, то вы сами станете самыми лучшими людьми. 자주 저는 렘넌트한테 그런 이야기를 해요. Я часто ремнантам говорю так. 뭐 설명할 수 있는 게 제 모습이니까. Ну, объяснять я могу на себе. 예전에는 잘 몰랐어요. Раньше этого не знал. 저는 중학교 때, 고등학교 때 교회 주보 만드는 거 있죠? Но когда я учился в средних классах и в старших классах, 옛날에는요, 이거 가지고 인쇄소까지 찾아갔었어요. вот в церкви делали программки, я брал эту программку и распечатывал ее. 설교 제목, 찬송가 다 찾아서 넣어가지고요, 인쇄소 갖고 가요. То есть я печатал вот тему проповеди, потом восхваление, а потом ходил и распечатывал. 주일날 써야 되니까 토요일날 갖고 가요. И нужно было это использовать в воскресенье, поэтому я ходил распечатывать в субботу. 토요일날 막 일이 막 많이 밀려 있나 봐요. А в субботу очень много работаем. 그럼 아침에 갖다 주면은 저녁 밤에 나와요. И, например, если приносишь вот это утром,
в субботу, то забираешь готовые в субботу вечером. 그러면 가려면은 버스를 타고 가요. И чтобы поехать туда, нужно сесть на автобус. 아침에 버스 타고 가요. Утром я сажусь на автобус. 그러면 맡겨놓고 다시 와야 되겠죠? Мне нужно будет отдать это все и вернуться обратно. 돈 내고 또 버스를 또 타야 Но 되잖아요. нужно заплатить деньги, чтобы приехать на автобусе. 저녁에 그럼 또 찾으러 또 버스 타고 또 И 가야 вечером 되겠죠? нужно будет опять снова сесть в автобус и поехать 또 до 찾으러 того 와야 места. И опять вернуться. 4번을 차를 타야 돼요. 4 раза нужно будет сесть в автобус. 그래서 그 돈이 У 없어가지고 меня не было таких денег, 아침에 갖고 가요. поэтому я брал вот этот материал утром, 하루 종일 인쇄소에 앉아 и 있어요. целый день я сидел там, где готовили 저녁 돼서 этот материал. 찾아와요. Вечером я возвращался обратно. 그걸 매주 했어요. И так я делал каждую неделю. 매주 6년 동안. Каждую неделю на протяжении 6 лет. 저는 그때 너무 싫었어요. И вот тогда мне очень не нравилось. 다른 친구들은 토요일 날 놀러도 가고 Потому что другие мои друзья в субботу ходили 어디 гулять. 구경도 가야 되는데 Они ходили на что-то посмотреть. 저는 하루 종일 А 인쇄소에 я 앉아 있어요. целый день находился там. 앉아 있으면 뭐 하겠어요? 다 구경하는 거지. Что я делал там? 그런데요, 그 구경했던 게 Я просто наблюдал за работой этих людей. 나중에 제가 알게 됐어요. Но потом я понял. 제가 지금 렘넌트 사회 가잖아요. Сейчас я веду служение Remnant. 렘넌트 대회 10,000명 준비하면은요, 책도 만들어야 됩니다. Вот, для того, чтобы подготовиться к конференции Remnant, где собирается 10 тысяч человек, нужно распечатывать книжки. 많은 자료를 만들어야 됩니다. Нужно готовить много материалов. 제가 책을 만들 수 있는 법을 모르면은 일을 시키실 수가 없잖아요. Если бы я не знал, как все это делается, то я бы не смог дать такое поручение. 지금은 제가 기도 수업도 만드는데 관여하고 있습니다. Но сейчас я готовлю и распечатываю молитвенные дневники. 그때 제가 그거를 못 배웠으면요, 큰일 날 뻔했어요. Если бы тогда я не научился этому, случилась бы беда. 제가 지금 생각해요. Сейчас я думаю, 내가 그때 조금 더 열심히 봐놓을 걸. если бы я усерднее тогда учился, 내가 조금 더 열심히 많은 것들을 지켜보고 이렇게 배울 если бы 걸. я усерднее смотрел и изучал. 한 번은 제가 대학생 때예요. 대학생 때. Когда я был студентом, 아까처럼 수련회, 청소년들 수련회를 했어요. вот проводилась конференция для подростков. 어느 날 갑자기 그런 생각이 들더라고요. И однажды я подумал, 하나님이 왜 나에게 이런 수련회를 심부름하게 하실까? почему Бог сделал так, чтобы я выполнял какие-то поручения во время этой конференции? 나는 아직 어린데 Я еще маленький. 내 앞으로 나를 어떤 인물로 쓰실지는 하나님만이 아시는데 Но только Бог знает, как Он будет меня использовать в будущем. 하나님이 필요하니까 이 수련회에 내가 심부름하게 И 만드셨겠지. так как Богу это надо, поэтому Он сделал так, чтобы я выполнял кое-какие поручения во время этой конференции. 갑자기 그 생각이 들었어요. Я неожиданно об этом подумал. 다른 친구들은 열심히 그냥 일만 해요. А другие просто усердно работали. 저는요, 일을 하면서 Но я работал 뭔가 배울 걸 찾았어요. и находил то, чему можно научиться. 앞에서 수련회하는 사람들을 쳐다봤어요. Я смотрел на лидеров конференции. 책임지고 막 움직이는 사람들 보면서 Я смотрел на тех, кто был ответственный за конференцию. 그때 기도하면서 연구했어요. И тогда я стал молиться и исследовать. 저 사람은 어떻게 일을 시키는지. Я стал рассматривать, как они дают поручения. 어떤 사람은요, 기분 나쁘게 일을 시키기도 하고요. Вот у некоторых плохое настроение, и они вот с таким плохим настроением дают какое-то задание. 혹시 하나님이 나를 나중에 이런 수련회를 진행하게 나에게 일을 맡길 때 난 이렇게 해야 되겠다. И я думал так, если Бог даст мне такую возможность быть ответственным за какую-то конференцию в будущем, я буду поступать вот таким образом. 수련회를 하는데 조직을 이렇게 짜니까 훨씬 일이 쉬워지겠구나. И я подумал, что если во время конференции создать вот такую систему и организацию, то конференция будет проходить намного легче. 대학 1학년 때부터 제가 내 나름대로 노트에다도 정리도 하고 했어요. И вот с первого курса, когда я учился в университете, я стал записывать такие планы в свою тетрадь. 뭐 충분히 그럴 수 있는 거잖아요. Но это возможно сделать. 다른 친구들은 그런 고민 안 하는데 저는 그런 Другие об 고민을 этом 하게 не 됐어요. переживали, но я переживал об этом. 이유는 딱 하나예요. Причина одна. 나를 하나님이 세계복음화에 쓰실 거야. Я думал, что Бог будет меня использовать в евангелизации 그럼 мира. 하나님이 지금 이 일을 시킬 때는 분명히 이유가 И, 있겠지. несомненно, есть причина, почему Бог дает мне такое задание. 열심히 한번 해봐야지. Я принял решение приложить усилия. 그 생각이 저에게 있었어요. И вот у меня были такие мысли. 참 희한하죠. Очень удивительно. 그 뒤로 15년이 지났어요. Прошло 15 лет после этого. 세계 렘넌트 대회가 2001년도에 준비가 되기 시작했어요. И Всемирная конференция Remnant начала свою подготовку с 2001 года. 그때 등록한 사람이 1,300명이에요. И тогда зарегистрировалось на эту конференцию 1300 человек. 어른 목사님들이 다 렘넌트 대회를 다 책임 맡았어요. И все взрослые пастора были ответственными за конференцию Remnant. 근데 1,500명 등록만 받아놓고 아무 일이 진행이 안 된 거예요. Но зарегистрировали только около 1500 человек, но еще ничего не подготовили. 그래 위에서요. 새로 시작해.
И стали говорить, надо начать все заново. 얼마 남았냐? Сколько времени осталось? 2주 남았어. 2주. Осталось 2 недели. 집회가 1,300명 데리고 수련회 렘넌트 대회 해야 되는 게 2주 То 남았어. есть нужно проводить конференцию Ремнант, где будет участвовать более 1500, 그래 около 목사님들이 1500 человек. 모여서요. 2시간 동안 회의를 했어. Осталось 2 недели, и пришли на собрание пастора 어떻게 하면은 이 렘넌트 대회를 잘 할 и 수 있게. начали думать, как хорошо провести конференцию Ремнант. 2시간을 회의를 하는데 답이 안 나요. 2 часа они участвовали в этом собрании, но не находили никакого выхода. 어떻게 해야 될지는 모르고 막 Они не знали, что 목사님들끼리 делать. 회의하시더라고요. Пастора просто разговаривали между собой. 제가 뒤에서 구경하고 있었어요. Я сидел сзади и наблюдал 전 за 나이도 этим, 어리기 때문에 потому что я был еще молодым. 2시간 동안이나 막 회의하는데 답이 안 나요. Вот 2 часа они разговаривали, но не находили ответа. 제가 2시간 만에 손을 들었어요. Я через 2 часа поднял руку. 목사님 쉽게 할 수 있는 방법이 Я 있을까? сказал, вот, пастора, есть такой легкий способ. 저는 대학교 때부터 그거 연구했잖아요. Когда был студентом, я это исследовал. 어떻게 하면 되는데 Что надо делать? 제가 칠판에 나가서 그렸어요. Я вышел к доске и начал рисовать. 그랬더니 다들 목사님들이 그럼 자네가 해 이러면 И пастора все сказали, тогда ты будь ответственным. 아 이번에는 다른 분 세우고 제가 뒤에서 심부름 하겠습니다. Я сказал, в этот раз поставьте кого-нибудь другого, а я буду помогать ему. 그게 계기가 되어 지금도 제가 렘넌트 사역하고 Вот это стало моей возможностью, и по сей день я веду служение Ремнант. 지금도 렘넌트 집회 제가 심부름하고 И сейчас я ответственный за конференцию Ремнант. 제 밑에 스텝이 700명입니다. И подо мной есть 700 человек, которые работают вместе со мной. 제가 그거를 할 수 있을 거라고 생각을 해본 적이 한 번도 Я 없어요. никогда не представлял себе, что я смогу выполнить такую работу. 지금 생각하면 얼마나 아찔한지 몰라요. И сейчас я думаю об этом. 내가 대학 1학년 때 이 Вот в первом курсе, когда я учился 혹시 в 하나님이 университете, 수련회 내가 막 밑에서 막 짐들고 뛰는데 이거 시킨 이유가 있지 않겠냐라는 생각 하나가 я думал, когда я передвигал какие-то тяжелые предметы во время конференции, думал, неужели у Бога нет на это причины? 제가 세계복음화 너무 하고 싶었어요. Мне очень хотелось евангелизировать 그러다 мир. 보니까 해외를 가게 된 경우가 생겼어요. И появилась возможность выехать за границу. 학생들끼리 모여가지고 해외 단기 선교를 갔어요. Собрались студенты, и чтобы выехать на миссионерство. 대학 제가 3학년 때 처음 갔어요. Я в первый раз выехал, когда учился на 3-м курсе. 다들 막 들떠가지고요. 해외 가니까 비행기 타니까 Все были возбуждены, потому что летели на самолете. 공항 가서요. 막 서로 막 전부 다 막 이야기하고 놀고 막 그러더라고요. Когда прибыли в аэропорт, все разговаривали с друг с другом, у всех было хорошее настроение. 그때 제가 그런 생각을 И 했어요. тогда я подумал 생각이에요. об этом же. 내가 지금 해외를 나가는데 혹시 내가 나중에 지도자가 됐을 때 Сейчас я выезжаю за границу, но, может быть, в будущем я стану лидером. 교회에 있는 청소년들, 대학생들 데리고 내가 내 혼자 해외를 데리고 가야 될 때도 있을 것이다. И наступит время, когда я возьму молодежь церкви и выйду сам вместе с ней за границу. 내가 세계복음을 해야 될 사람이 맞다면 Если я должен евангелизировать мир, 당연히 그런 일들이 많이 то, 일어나겠죠. естественно, такие действия будут происходить в будущем. 그럼 그때 내가 이 일을 할 줄을 모르면 심부름 못 하는 거 아니냐. И если я не смогу это сделать и не буду знать, как это делается, то мне не поручат такую 하나님은 работу. 나에게 세계복음할 수 있는 응답을 주셨는데 나는 그거를 심부름 못 할 거 아니냐. Ведь если Бог даже, если даст мне ответ всемирной евангелизации, я не смогу выполнить такую работу. 그때요. 제가 여권 걷고 다녔어요. И тогда я собирал паспорта. 다른 친구들 막 놀고 있을 때 저는 여권 걷으러 다녔어요. Когда другие гуляли, я собирал паспорта. 왠지 아세요? Знаете почему? 여권 가지고 가면요. 그 프론트에 가면 그 직원하고 할 수 있는 대화를 제가 들을 수 있어요. Потому что когда собираешь паспорта и подходишь к работникам аэропорта, можешь услышать то, о чем они говорят. 그 항공사 직원들이 뭐라고 하는지 제가 알고 있어야 심부름을 То 나중에 есть 하죠. я должен знать, о чем говорят работники аэропорта, чтобы потом выполнять какие-то 누가 시키지도 поручения. 않았는데 열심히 심부름했어요. Никто меня не заставлял, я просто усердно выполнял эту работу. 제가 대학 4학년 때 러시아로 왔어요. И когда я учился на 4-м курсе в университете, я уехал 러시아는요 в Россию. 비자를 만들어야 돼요. И чтобы поехать в Россию, нужно сделать визу. 제가 차를 타고 저 러시아 대사관까지 가가지고 그거 심부름했어요. Я сел в машину и доехал до российского посольства. 나중에 내가 또 러시아 올 때가 있을 것이야. И я подумал, наступит время, когда я приеду в Россию еще 그때는 раз. 혼자 오지 않고 많은 렘넌트들하고 같이 И 올 тогда 거야. я приеду не один, но со многими ремнантами. 그때는 내가 지도자가 돼서 와야 돼. И тогда я буду уже как лидер. 그럼 서류를 어떻게 만들고 어떻게 데리고 올 수 있는지 내가 알고 있어야 И, 돼. соответственно, я должен знать, какие документы нужно подготавливать и что необходимо сделать. 그래서 그때 그거 공부했어요. И после этого я стал изучать. 그런 식으로 해외 갈 때마다 제가 심부름하고 뭔가 막 배우기 И 시작했어요. таким образом, всякий раз, когда я выезжал за границу, я пытался чему-то научиться.
어느 날 제가 다락방에서 훈련을 받고 있는데 И однажды, когда я получал воспитание в горнице, 우리 다락방에요 해외만 전문적으로 하는 단기 선교팀이 있었어요. была команда, которая занималась миссионерской деятельностью как специалисты. 거기 행정을 맡고 있는 장로님이 갑자기 미국으로 이민을 가게 됐어요. И пресвитер, который был ответственен за финансовую часть этой организации миссионерской, неожиданно переехал в Америку. 저는 평소 때 관심이 많으니까 뭐 해외 가면 이렇게 해라 저렇게 해라 막 이런 이야기를 많이 해줬거든요. А я в обыденное время проявлял интерес к миссионерству и постоянно говорил, что надо поступать так или вот так. 그 장로님이 가시면서 저를 그 자리에 추천을 했어요. И перед отъездом в Америку этот миссионер, этот пресвитер порекомендовал меня. 박성진 목사가 나이는 젊은데 Вот есть пастор Пак Сон Джин, он молодой, 해외 쪽 경험이 굉장히 많은 것 но у 같아요. него очень большой опыт работы за границей. 뭔가 내용을 많이 안다. Он знает очень много. 이 사람을 써주세요. Используйте этого человека. 갑자기 그래서요 매달 해외를 나가기 시작했어요. Неожиданно случилось такое, и получилось так, что я должен выезжать за границу каждый месяц. 그래서 제가 지금까지 해외를 막 나가게 되는 계기가 И 됐어요. вот это стало возможностью, почему я и по сей день выезжаю за границу. 또 하나 이야기해 드릴까요? Я скажу еще об одном. 큰 응답은 아닌데 저에게 있어서는요. 저는 감히 상상하지 못한 응답이에요. Это небольшой ответ, но я не мог представить себе, что получу такой ответ. 찬양 집회 참석해요. Я участвовал на конференции восхваления. 찬양을 해요. Я восхвалял. 아무도 저를 찬양인도 안 시켜요. Но никто не просил меня, чтобы я вел восхваление. 저는 노래를 별로 못합니다. Потому что я плохо пою. 노래를 못하기 때문에 아무도 저를 찬양인도 시키려고 생각도 안 해요. Я плохо пел, поэтому никто даже не думал меня поставить как лидера восхваления. 워낙에 찬양 잘하는 사람들이 많으니까. А потому что было очень много людей, кто хорошо пел. 근데 제 혼자 생각했어요. Но я сам думал, 대학생 때. когда был студентом, 혹시 하나님이 나를 세계 다니다 보면 찬양해야 될 시간표가 오지 않을까? может быть, Бог сделает так, чтобы я буду ездить по всему миру и вести конференцию восхваления. 아무도 나를 찬양인도 시키려고 생각 안 하는데 Никто не думал меня поставить лидером восхваления. 아니 갑자기 해야 될 때가 오지 않을까? Но я подумал, а вдруг неожиданно получится? 그럼 내가 준비를 해놔야지. И значит, надо мне готовиться. 찬양 집회 참석하고 나면요. А когда участвуешь на конференции 제가 восхваления, 집에 가서 노트를 폈어요. я пришел домой, открыл тетрадь 내가 찬양 인도를 하면은 곡 순서를 이렇게 и стал думать, если я буду вести восхваление, то я вот в такой очередности поставлю 한 восхваление. 시간짜리 프로그램도 짜보고요. Я составлял программу на 1 час. 어떻게 하면 찬양을 아주 깊이 하나님 앞에 찬양할 수 있도록 분위기를 만들 수 있을까? И я думал, как можно создать такую атмосферу, чтобы глубоко войти в Бога. 내가 아니고 전체 같이 함께 찬양하는 사람들이 하나님을 깊이 만날 수 있도록 내가 어떻게 멘트를 할 수 있을까? Я думал, как же сделать так, чтобы не только я мог глубоко войти в Бога, но и все, кто участвовал на этой конференции. 아무도 저를 찬양인도 시키려고 생각도 안 하는데 저 Никто 혼자, даже не думал поставить меня лидером восхваления, я сам это делал. 저 혼자 준비했어요. Я сам готовился. 네, 어느 날이었어요. И однажды, 제가 대학 2학년 때요. 뭔가 하나를 그림을 그렸어요. 제 когда 머릿속에. я учился на 2-м курсе в университете, я нарисовал картину такую для себя. 불신자들이 부러워할 만한 찬양 집회를 하나 찬양 집회가 있었으면 너무 좋겠다. Я подумал, как было бы хорошо, чтобы открыть такую конференцию восхваления, глядя на которую завидовали бы неверующие. 수천 명의 사람들이 다 하나님만을 찬양하기 위해서 모이고요. Чтобы несколько тысяч человек собирались только ради того, чтобы восхвалить, 그러면 무대가 прославить 얼마나 커야 Бога. 될까? Вот насколько тогда для этого должна быть большая 제가 сцена? 나름대로 무대도 다 기획을 했어요. Я вот по-своему так запланировал какую-то сцену. 무대 안에는 오케스트라가 딱 서 있고요. Вот на сцене стоит 예, оркестр, 모든 악기로 다 찬양하고 싶어요. то есть и восхваляют на всех музыкальных инструментах. 그리고는 앞에 10명이 찬양하는 거하고 100명이 찬양하는 거하고 다르잖아요. Вот есть же разница, когда со сцены восхваляют 10 человек или когда восхваляют 100 человек. 이왕이면 한 300명 다 코러스 세우고 Я подумал поставить хор из 300 человек. 그리고 한국 사람들만 모이는 게 아니고 전 세계 사람들이 다 모여서 И чтобы собирались не только южнокорейцы, но люди со всего мира. 각 나라로 막 통역하고 Чтобы переводили на все языки. 수천 명이 모여 있는 찬양 집회. Чтобы собиралось несколько тысяч человек. 그 저 끝에 내가 서가지고 나도 손을 들고 찬양하고 있으면 너무 좋겠다. И я подумал, как было бы хорошо, чтобы я стоял вон там сзади, поднял руки и тоже восхвалял. 제가 하나님 앞에 품었던 꿈이었어요. Вот это была моя мечта перед Богом. 그것도 대학생 때 Когда я был студентом. 아무 힘이 없을 때. И не было никакой силы. 근데 어느 날 제가 렘넌트 대회를 맡게 됐어요. Но однажды, когда я стал ответственным за конференцию Remnant, 음악하는 사람들을 불렀어요. я пригласил музыкантов. 제가 10몇 년 전부터 꿈꿨던 이 무대 만들 수 있겠냐? Я сказал, сможете ли вы создать такую сцену, о которой... 미국의 쉬브라는
돈 정말로 많이 번 사람이 있어요. В Америке есть человек, который действительно зарабатывает 처음에는 много 그 денег. 사람은요, 초등학교도 못 나왔어. Он не учился в начальной 학교를 가본 기억이 별로 없어. школе, и он не помнит, чтобы учился когда-нибудь в школе. 청소부로 들어갔어요. 청소부. Он стал дворником. 건물 청소하는 사람이에요. Он убирался в здание. 그런데 그 친구가 딱 생각을 했어요. Но он подумал, 내가 여기에서 최고로 청소 잘하는 청소부가 되게 되겠다. я стану самым лучшим дворником. 나는 하나님의 자녀다. Я чадо Бога. 하나님의 자녀답게 내가 최고로 멋있는 청소부가 돼야 돼. Я стану самым лучшим дворником, как подобает это быть чадом 가장 Божьему. 먼저 사람들보다 가장 먼저 가서 청소하고요. Я буду раньше всех убирать. 아주 재미있게 최선을 다해서 Я 청소하고 буду прилагать все усилия и убирать с интересом. 마지막까지 다 정리하고 나오고. Я буду убирать до последнего. 그랬더니 회사 사장이 보고 괜찮은 친구거든. И директор этой фирмы по уборке посмотрел на него и думает, что он 어느 очень 날 хороший. 그 시부를요 청소 부장으로 세웠어요. И однажды он его поставил заместителем директора. 청소 너무 잘하니까 청소 대장. Так как он хорошо убирался, он поставил его главным. 너무 잘해요. Он очень хорошо убирал. 직원으로 불렀어. Он пригласил работников 다른 일을 시켰어. и давал им другую работу. 나중에는 그 큰 회사 사장이요 자기 자리를 물려줬어. И в дальнейшем директор большой фирмы отдал ему свое место, 세계적인 место 기업의 директора. 회장이 됐어요. И он стал директором мировой фирмы. 시부가 제일 잘한 게 뭔지 И 아십니까? знаете, что он делал лучше всего, 청소부로 있을 때 когда он был дворником? 최고의 청소부가 되겠다. Он принял решение стать самым лучшим 내 дворником. 미래는 하나님의 손 안에 있다. Он думал, что будущее в руках Бога. 나를 성공시키는 분은 하나님이다. Приводит к успеху Бог. 그 하나님이 나에게 지금 준 일은 이거다. И этот Бог сейчас дает мне вот такую работу, убирать, 청소하는 거. заниматься уборкой. 최선을 다해서 Поэтому надо прилагать все усилия. 다윗이 그랬어요. Давид был таким. 나는 최고의 목동이 되겠다. Я буду самым лучшим пастухом. 양 한 마리도 놓치지 않는 목동이 Я 돼야 не 되겠다. потеряю ни одной овцы. 그것 때문에 돌 던지는 훈련을 했어요. И из-за этого он тренировал себя и метал камни. 그것 때문에 돌 열심히 연습했다고. Из-за этого он тренировался метать камни. 어느 날 Однажды 일이 생겼어요. случилось событие. 갑자기 응답이 오는 날이 생겼어요. Наступил день ответа. 그게 언제입니까? Когда это случилось? 골리앗 아닙니까? Когда он столкнулся с Голиафом. 그렇죠. 이 시간표는 하나님이 주십니다. Это расписание дает Бог. 여러분들이 목동으로 있을 때 오늘 내가 뭘 생각하고 뭘 마음에 담느냐가 굉장히 중요합니다. Когда вы находитесь на месте пастуха, очень важно, о чем вы думаете и что вы влаживаете в свое сердце. 이때 하나님은요 왕으로 다윗을 딱 점 찍어놨어요. И тогда Бог определил Давида и решил сделать его царем. 어린 나이에 다윗을 보면서 그래 너가 하나님 посмотрел 앞에서 참 멋진 사람이다. Маленького Давида и говорил, да, ты действительно прекрасный 내가 человек. 너를 이스라엘의 왕으로 Я 세우겠다. сделаю тебя царем Израиля. 그게 하나님의 계획이었습니다. Это план Бога. 어느 날 하나님이 사건을 딱 일으키시는데요. Однажды Бог дает событие. 왕으로 설 수 있는 사건을 딱 일으키셨어요. Событие, через которое он может стать царем. 다윗이 이게 제일 잘했어요. Давид это делал лучше всего. 오늘 성공시키는 사람. Человек, который сегодняшний день делает успешным. 오늘 영적인 세계를 누리는 사람. А тот, кто сегодня наслаждается духовным миром. 오늘 하나님의 자녀라는 축복을 누릴 수 있는 사람. Человек, который сегодня может наслаждаться благословением чада Бога. 아까 요셉 이야기를 했죠. Я говорил недавно об Иосифе. 하나님의 자녀라는 축복을 최고로 잘 누렸는데 Он лучше всех наслаждался благословением Божьего чада. 그걸 언제 누리면 되느냐? Когда нужно этим наслаждаться? 지금, Сейчас, 오늘. сегодня. 이게 하나님이 여러분을 쓰시는 비밀입니다. Это тайна, через которую Бог вас использует. 아니 나는 지금 목동인데요. Вы можете сказать, я сейчас пастух. 하나님이 어느 날 갑자기 사건을 딱 Но 일으키신다. Бог однажды неожиданно показывает события. 저는 아무것도 할 줄 아는 게 별로 없었어요. Я не умел ничего делать. 어느 날 갑자기 렘넌트 대회가 준비되는데요. 뭔가 일이 딱 꼬였어요. Но однажды во время подготовки конференции Ремнет случилось событие. 그때 제가 준비하고 있었던 걸 내놓을 수 있는 시간. И тогда наступило время, когда я мог рассказать о том, к чему я готовился. 지금 저는 지금도 준비합니다. И сейчас я готовлюсь. 앞으로 또 세계복음을 위해서 하나님 어떤 일을 행하실지는 몰라요. Я не знаю, что Бог будет делать ради будущей всемирной евангелизации. 내가 지금 서 있는 오늘 내가 최선을 다해서 하는 거예요. Но в сегодняшнем дне я буду прилагать все усилия. 저는 오늘 여러분들을 만났습니다. Сегодня я встретился с вами. 여러분들 우크라이나와 유럽 전 세계 복음화 할 수 있는 굉장히 중요한 렘넌트들을 만나고 Вы 있는 시간. важные ремнанты, которые будете евангелизировать Украину и Европу.
나는 그러면 이 시간에 어떤 메시지를 하나님 앞에서 받아서 전달하면 되겠냐? И я думаю тогда, какое послание я должен принять от Бога и передать вам? 그게 답니다. Это все. 내일은 하나님이 지고 있습니다. А завтра находится в руках Бога. 내 인생 절대 Моя 망할 수 없습니다. жизнь, я никогда не потерплю краха. 하나님이 나를 성공자로 쓰실 겁니다. Бог будет использовать меня как успешного 그 단어가 человека. 렘넌트란 И 단어. это слово «ремнант». 하나님 나를 남은 자로, Бог оставил, 하나님 сделал 나를 меня как 흩어진 자로, от того, кто остался. Он рассеял 나를 меня. 숨겨둔 자로, Он скрыл меня. 나를 썸밋으로, Он поставил меня 나를 саммит, 전도제자로. на саммит и сделал благовествующим учеником. 그 비밀을 가진 나는 하나님의 자녀입니다. Я, имеющий эту тайну, являюсь Божьим чадом. 그 축복을 언제 누리냐? 오늘 누립니다. Когда я наслаждаюсь этим благословением? Сегодня. 내일은, 미래는 하나님의 손에 있습니다. Будущее находится в Божьих руках. 이 축복을 빼앗을 사는 아무도 И никто 없습니다. не может отнять этого благословения. 중요한 거는 오늘입니다. Важно сегодня. 여러분들 하루를 시작하면서 이 축복을 찾아냈어요. Поэтому начиная с один день, найдите такое благословение. 엊그제 우리 렘넌트 중에 누가 질문을 했죠. Вот недавно, вчера или позавчера, один ремнант задал вопрос. 내가 어떻게 하면 세상 사람들한테 중요한 번이 될 수 Вот как я 있습니까? могу быть примером для неверующих людей? 번이 되기 위해서 뭘 할 이유는 없습니다. Но чтобы стать примером для людей, не нужно делать что-то. 하나님 앞에서 영적인 비밀을 누리는 오늘을 성공시키고 있으면 Если вы будете проводить сегодняшний день к успеху и наслаждаться духовными тайнами, 하나님이 어느 날 여러분들을 또 높이 들어 쓰십니다. однажды Бог вас высоко поднимет и будет 모든 использовать. 사람들이 여러분들을 쳐다보지 않으면 안 되도록 만드실 겁니다. И сделать так, чтобы все люди должны будут посмотреть на вас. 그게 썸밋이라는 단어입니다. Это слово «саммит». 그때 여러분들은요, 오직 복음을 이야기하면 됩니다. И после этого, в тот момент вы должны будете говорить только о Евангелии. 그게 전도 제자입니다. Это благовествующий ученик. 하나님이 처음부터 여러분들 그렇게 부르셨어요. Бог с самого начала призывал вас такими людьми. 잊어버리지 마세요. Не забывайте этого. 오늘이라는 시간표. Расписание сегодня. 혹시 오늘 실패했다. Если вы сегодня потерпели поражение, 그 다음날 오늘 새로 시작하면 됩니다. начните новый день в следующем дне. 절대 아까 있었던 요셉처럼 상처에 잡혀 있지 마세요. Никогда не будьте связаны ранами. 거의 대부분 사람들이 시험 듭니다. 사람 때문에. Будьте как Иосиф, потому что большинство людей впадает в искушение из-за людей. 그 사람 때문에 시험 드는 거 속에 빠져 있지 마세요. Не впадайте в искушение из-за людей. 탁 털어버리고요. Отряхнитесь 하나님이 나와 함께 하시죠. и думайте, Бог пребывает вместе со мной. 그것 붙잡으면 승리합니다. Если вы ухватитесь за это, одержите победу. 이게 신앙생활하는 최고의 방법입니다. Это самый лучший способ, как можно вести верующий образ жизни. 성경에 이렇게 신앙생활하는 사람들 싹 다 И 성공했어요. все люди, которые вели такой образ жизни, добились успеха. 말씀을 마치겠습니다. Я подведу итог. 여러분들이 아침에 눈을 딱 떠서 Утром вы открываете глаза. 전능자 하나님 성령으로 지금 나와 함께 하시는구나. Всемогущий Бог, Духом Святым сейчас пребывает со мной. 이 영적 세계를 누릴 수 있다면 Если- 여러분들은 성공자입니다. Вы можете наслаждаться таким духовным миром, значит вы успешные люди. 여러분들의 삶을 하나님이 절대 놓치지 않고 응답 속으로 끌고 가실 것입니다. Бог сделает так, чтобы вы никогда не упускали свою жизнь и находились в ответе. 여러분들의 지금의 현실이 요셉의 노예 현실하고 비슷할 수도 있습니다. И сейчас ваша реальность может быть такой же, как реальность Иосифа, когда он был в рабстве. 요셉이 감옥에 있는 것처럼 답답한 일이 여러분들에게 가득 차 있을 수도 И, 있습니다. может быть, вас могут переполнять досады, так же, как Иосифа, когда он находился в тюрьме. 어느 날 Но однажды 이유 있는 시간표가 딱 옵니다. придет расписание, в котором будет причина. 요셉을 총리로 세우시는 하나님의 시간표가 옵니다. Расписание Бога, который поставил Иосифа премьер-министром. 여러분들이 반드시 성공시켜야 될 날이 오늘입니다. И сегодняшний день вы должны обязательно сделать успешным. 그러면 오늘 여러분들 점심 먹고 노는 날 Сегодня- 최고 멋있게 노세요. Вы пообедаете, будете гулять, играться, играйтесь лучше всех. 그냥 막 놀지 말고 아까 이야기했죠. Не просто так играйтесь. 계획을 Я 세우세요. говорил, поставьте планы. 놀 때도 멋있게 계획을 И 세우세요. когда вы гуляете, постройте прекрасные планы. 빈 시간들을 여러분들이 계획을 В 세우세요. свободное время ставьте планы. 혼자 있는 시간 계획 세우세요. И когда вы находитесь наедине с собой, стройте планы. 조금씩 여러분들이 실천해 가면 됩니다. И осуществляйте их понемногу. 오늘 저녁에는 질문을 잠깐 좀 받고요. Сегодня вечером я отвечу на ваши вопросы. 마무리하는 메시지를 좀 하려고 И 합니다. подведу итоги. 여러분들이 이번에 같이 받았던 메시지들은 좀 탁 마음에 담고 많이 생각을 많이 해보셔야 됩니다. Вам нужно вложить эти послания в свое сердце и много думать. 절대 속지 마세요. Никогда не обманывайтесь. 환경에 절대 속지 Не 마세요. обманывайтесь окружающей средой. 사단에게도 속지 Не 마세요. обманывайтесь сатаной. 특히 여러분들 자신 스스로에게 속지 마세요. И не обманывайтесь самим собой. 여러분들은 하나님의 자녀입니다. Потому что вы Божьи дети. 우리 옆에 있는 분들에게
너는 하나님의 자녀야. Давайте скажем рядом сидящего, ты чадо Бога. 한번 이야기해 주세요. Давайте скажем друг другу. 절대 속지 마. Никогда не обманывайся. 오늘을 성공시키자. Сделай сегодняшний день успешным. 예. 그렇게 응답받는 우리 렘넌트들이 되길 Я 바랍니다. желаю вам, ремнанты, чтобы вы получили такой ответ. 기도하겠습니다. Помолимся. 좋으신 아버지 하나님 감사합니다. Хороший Бог Отец, мы благодарим Тебя. 성경의 중요한 요셉과 다윗을 통해서 응답을 보게 하심을 Благодарим 감사합니다. за то, что через библейских личностей Иосифа и Давида ты показываешь нам ответ. 불신자들의 영적 세계를 뛰어넘을 만한 기도의 힘을 회복하는 시간 되게 하옵소서. Помоги нам в это время восстановить силу молитвы настолько, чтобы преодолеть духовный мир 하나님이 나와 неверующих 함께 하시는 людей. 비밀을 마음껏 누리는 시간 되게 И помоги 하옵소서. нам в это время наслаждаться тайной того, что ты пребываешь 특히 вместе с 다른 날이 нами. 아니고 오늘 이 축복을 누리게 И 하옵소서. помоги наслаждаться это не когда-то, а потом, но сегодня. 가장 연약하게 보이는 오늘, 지금 이 축복을 찾아내게 하옵소서. Помоги найти это благословение сегодня и сейчас. 우리의 미래를, 우리의 인생을 하나님의 손에 맡깁니다. Бог, мы отдаем свою жизнь в Твои руки. 하나님이 최고의 응답을 허락하여 주옵소서. Бог, дай самый лучший ответ. 우리 가정, 이 나라, 전 세계를 살릴 만한 응답을 허락하여 Дай 주옵소서. ответ, чтобы спасти нашу семью, эту страну и весь мир. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Именем Господа Иисуса Христа молимся. 아멘.